Вітаю вас, мої маленькі друзі, у своєму чарівному лісі. Сьогодні вівторок і ми завітали у гості до дуже талановитого митця Ксенії Сергіївни Доброчинської. Зараз вона зі своїми маленькими помічниками розкриє для нас секрети малювання. Тож готуйте всі необхідні матеріали. Починаємо творити! Здравствуйте, ребята! Меня зовут Ксенія Сергіївна. Це моя помощниця Настя. сегодня мы вместе с ней будем рисовать вот такого вот котенка из специй. Для этого нам понадобится клей ПВА, приправа черного перца, куркумы и кисточки, карандаш и ластик. Начнем? Нужно начать с того, что наметить, где у нас будет этот котик. А теперь соединяем его. И осталось его разукрасить специями. Мы макаем кисточку в клей и раскрашиваем нашего кота. Потом на этот участочек высыпаем приправу. В данном случае черный, потому что кот у нас черный. Такой рисунок нельзя рисовать детям, у которых есть аллергия. То, что у нас будет в глазках черное, мы тоже покрываем клеем, тоже закрашиваем. Теперь снова добавляем клея. И закрашиваем куркумой. Нужно подождать, пока работа высохнет, чтобы она была готова. Вот наш котик уже подсох. И можно показать, что у нас получилось. А можно за основу брать абсолютно любые рисунки, рисовать абсолютно любые фигуры и формы и абсолютно использовать любые специи разных цветов. На этом наше занятие кончено. До новых встреч, до свидания.